Как сделать пикник на природе более здоровым? В первую очередь не берите с собой сладкую газировку и много соков. Возьмите лучше минеральную воду, а из соков только томатный. Второе. Подготовьте легкие закуски. Это может быть рыбные консервы из нежирной рыбы, какой-то маложирный сыр и, конечно, побольше овощей и фруктов. То есть, чтобы перед шашлыком у вас была возможность наполнить свой желудок легкими продуктами. И старайтесь для пикника выбирать тоже нежирные виды рыбы и мяса. Лучше взять птицу и рыбу для того, чтобы не перегрузить свой организм лишними калориями.